В руках будущей мамы Кристины неприметный с виду девайс, на деле новая эра в цифровой медицине и название соответствующее «Стук ангела». Носимый гаджет уже на ранних сроках беременности способен улавливать сердцебиение эмбриона в утробе матери. Причем не только количественные показатели, такие как число ударов в минуту, но и качественные, весь спектр и диапазон звука главной мышцы человека. Я мечтала приобрести какое-либо устройство, которое позволит ежедневно отслеживать сердцебиение ребенка и, естественно, динамику какого-либо рода, чтобы знать, что у ребенка все хорошо. Необходимо, чтобы все исследования, которые проводились с малышом, были безопасны как для матери, так и для ребенка. В основе современных так называемых домашних доплеров ультразвук, влияние которого на здоровье будущего ребенка по-прежнему вызывает массу споров. Инновационный прибор работает иначе и, по словам разработчиков, совершенно безопасен. Весь секрет, отмечает один из авторов проекта Вячеслав Брайцев, в наноначинке датчика – пьезоэлементе. Он обладает высокой чувствительностью к вибрации и звуковому давлению. В отличие от доплера, который по всем рекомендациям может записывать в день по нормам от 20 минут до часа, мы можем писать круглосуточно, благодаря тому, что устройство оно работает пассивно, без ультразвука. 24 часа 7 дней в неделю. На протяжении почти всей беременности быть на связи со своим малышом. Нательный гаджет синхронизируется со смартфоном и подключается к интернету. Данные поступают на сервер, где анализируются и хранятся, а при малейшем отклонении от нормы лечащему врачу поступает сигнал. Преимущества технологии уже оценили доктора ростовского НИАП. По их мнению, устройство поможет в автоматизации процессов, позволит сэкономить время, но самое главное – предотвратить ряд осложнений и даже спасет жизни. Для врача это необходимо, потому что если этот аппарат будет иметь связь на мониторе и врач будет отслеживать показатели для плода, этот метод будет позволять своевременно принимать решения о методе родоразрешения, о возможности и, конечно же, предотвратить те потери, на которые на сегодняшний день мы не можем повлиять. Цена такого устройства в пределах $50–70. Использовать стук ангела можно будет многократно при условии персональной перекалибровки для конкретной матери. Аппарат планируется предоставлять женщинам в аренду по полису ОМС, что принципиально важно для ученых, которые заинтересованы в масштабном исследовании в области акушерства и педиатрии. Проект «Стук ангела» – это устройство для мамы, приложение для мамы, приложение для врача, сервер для хранения данных, и также это возможности, перспективы для массового всероссийского перехода от ультразвуковой постоянной диагностики на пассивный безвредный источник мониторинга и скрининга, собственно говоря, мам и их плода. В перспективе совершенствование софта, прототип же датчика – практически готовый продукт. Команда инноваторов ищет инвестора-единомышленника, которому было бы интересно не просто заработать на конечном устройстве, но реализовать ряд смежных, не менее интересных и революционных проектов.